С каждым... Здравствуйте, дети, с вами Дима. И сегодня у нас будет урок. Сказал бы я, если бы я был каким-то учителем. Так вот, это, наверное, с каждым научным роликом у вас появляется впечатление, что я прям какой-то зануда. Но давайте начнем. Итак, под прошлым видео на подобную тему научную я сказал то, что я поищу информацию насчет того, что будет, если бы не было ветра. Как вы понимаете, ветер — это такая штука природная, которая человечеству приносит, если вы по мнению многих, одни лишь беды. И, наверное, жилось бы комфортнее, если бы ветра как раз-таки не было. В этом видео мы с вами попытаемся в этом разобраться. Как же изменится мир, если ветер вообще пропадет? Как вы знаете, ветер — это передвижение воздуха. Итак, как правило, есть холодный, так и теплый ветер. И из-за этого поменяется класс. То есть как? Где-то постоянно будет холодно, это если где-то тропик. Где-то есть южный тропик, где-то есть северный тропик. Есть теплый тропик. В общем, тропики есть. Есть страны, которые находятся в холодном тропике, а есть страны, которые находятся в теплом тропике или в горячем. Короче, суть такова: если же пропадет ветер, то где-то постоянно будет холодно, а где-то постоянно будет жарко. То есть люди с одного континента будут... То есть люди с одной стороны будут умирать от голода, а с другой от жажды. Дальше. Потом изменится количество воды в мире. Ведь ветер, как правило, доставляет не только температуру, но и дождь. В общем, дождь будет из водоемов. Следовательно, большая часть нашей планеты осушится. И выходы в море просто станут невозможными. Вот если вы будете плыть на лодке, то вы не сможете сдвинуться на пустом месте хотя бы на несколько метров. Что ж, потом поменяется количество флоры и фауны. Ведь некоторые из флоры и фаун, виды растений, могут распространяться с помощью свои семена с помощью ветра распространяют. Если же ветра не будет, то все живое на планете просто вымрет. И жить так же, как сейчас, будет не так возможно. В общем-то говоря, к чему я вел этот разговор небольшой? Это все к тому, чтобы вы убедились в том, что если не было ветра, был бы... В общем-то говоря, это я все к тому, что например, вы, наверняка думаете, те, кто не смотрит канал Дридл, вы, наверное, думаете, что ветер — это такая плохая штука, вызывающая торнадо, ураганы и забирающая кучу жизней. Да, возможно, это и так, но если бы ветер совсем пропал, это тоже было бы не очень хорошо. Потому что, опять же, жара, недостаток растений, каких-нибудь растений, из-за чего все живое опять же может вымереть. И недостаток воды. Так что если так подумать, то у ветра есть как плюсы, так и минусы. Так что ветер — это такая спорная штука. А теперь я хочу рассказать о том, что я скажу то, что мне показалось странным то, что у меня, скажем так, набрался довольно большой актив всего лишь за день после публикации последнего ролика. Это даже не ролик с обсуждением, это ролик с анимацией.
анимации, который набрал, к слову, почти 20 лайков. Естественно, меня это обрадовало, потому что как это может не радовать? Ну, нажила себе такую аудиторию, которая за первую минуту мне влепила сразу 2 лайка. И так это уже с последними видео. Видимо, вы меня ждете и любите. В общем, к чему этот разговор велся? Это я к тому, что все надо в этом мире ценить, потому что так же с людьми. Они как бы немного подсирают природе, но даже если их не будет, мир от этого не станет лучше. В общем, это все может привести к тотальной катастрофе. Короче говоря, спасибо вам за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И, короче, запасайтесь туалетной бумагой, как все говорят. Да, я знаю, что я запоздал с фразой. Скупайте туалетную бумагу и гречку. Ну, это же я. Так, ладно, что-то я затянул. Всем удачи, подписывайтесь на канал, по желанию также ставьте лайки, и по желанию нажимайте на колокольчик, если вы подписались. Также по желанию можете порекомендовать своим друзьям. В общем, всем до свидания. Ах да, ссылочка на статью.